Хочу рассказать про фаберликовские травяные чаи. Заболела, очень сильный кашель был, не ковид, ОРВИ. Утром принимала вот такой противовоспалительный травяной сбор. Это получается артикул 15750 утром, потому что он тонизирующий. Заваривала один пакетик, хотя рекомендуется 1-2. Я один заваривала, мне хватает. И на ночь я принимала вот такой травяной сбор «Легкость дыхания». Артикль 15669. Ну, что могу сказать? На ночь, когда ложилась спать, меня кашель просто забивал. Я сама не могла спать, мужа будила. То есть очень сильно кашель был. Спустя 3 дня приема вот этого чая у меня кашель просто прошел. На вкус, ну, вот этот приятный для меня, приятный. Вот этот муж сказал, что вкусный, но здесь входит в состав шиповник. Я шиповник терпеть не могу, поэтому для меня вот он сладковатый. Ну, я его применяла как лекарство. Как лекарство. Поэтому всем рекомендую в период нашей пандемии. Очень-очень сильно помогло. Всем рекомендую.